Казахстан подходит к новому этапу своего развития. Резкий рост цен и связанное с ним обнищание населения заставляет граждан страны переоценивать годы, прошедшие с 20-летия независимости. Резкое расслоение общества на богатых и бедных, проникшая во все сферы жизни коррупция, застой в экономике, прессинг любого свободомыслия. Почему мы перешли к такому печальному итогу? Можно ли было всего этого избежать? Об этом цикл интервью с Виктором Храпуновым. Ну, вы знаете, сейчас в народе достаточно критичная оценка работы акимов, наверное, практически всех без исключения, да? Если сказать, что как относятся к акимам областей, к акимам городов, но население в целом такая не очень лестная, будем, так сказать, говорить, характеристика, наверное, отражает общее состояние сейчас ситуации в стране, и это отражается на людях. Вот, можно вас спросить, с вашим опытом работы акима Восточно-Казахстанской области, что вам мешало в работе как акима, или что помогало? Как ваши ощущения от практической работы в области? Ну, для работы в регионе самый главный, конечно, вопрос бюджета региона. Будем говорить, вопрос региональной политики. Если все предприятия, которые находятся на территории области, если отчисляют налоги, перечисляют в республиканский бюджет, а затем аким области должен, грубо говоря, выколачивать бюджет для области, оббивая пороги министерств и ведомств, находящихся в Астане, и любой вопрос, который ты ставишь для себя, и вдруг в одном из них ты получаешь какую-то поддержку, и считается, ты уже в этом вопросе победил, то это дорога практически в никуда, и эти подачки от республиканских органов регионам, они никогда не сделают регион, будем говорить, привлекательным для иностранных инвесторов и для людей, которые имеют свободные финансовые ресурсы для того, чтобы вложить их в этот регион. Я считаю, что деньги, зарабатываемые регионом, должны быть максимально оставаться в этом регионе и использоваться для улучшения положения дел. Вот маленький пример, то, что вы задали. В один из, будем говорить, рабочих дней, рано утром узконогорцы проснулись от того, что весь город был обволокан газом. Люди все одели, кто респираторы, кто специальные устройства, маски, и бегали по городу, как можно быстрее перемещаясь с одного помещения в другое помещение. Аким города Узконогорска подал в суд на компанию «Казцинк» в связи с тем, что они, просто говоря, травили людей, живущих в областном центре. Через какое-то время в моем кабинете раздается звонок, и звонит мне Зибельберг и говорит: пожалуйста, остепените своего акима города, нас таскают в суд, но вы же знаете, чья это компания. Как фамилия? Зибельберг. Он является... Это был управляющий директор Казцинка. Попович и Зибельберг, вот два человека, которые руководили Казцинком. И они напрямую звонят таким области? Напрямую звонят и просят, чтобы я остановил акима города Узконогорска, чтобы тот забрал заявление из суда по отношению к Казцинку. На что я ответил: я разберусь с этим вопросом. А основание какое? А основание какое? Потому что компания это относится к президенту, президентская компания. То есть принадлежит? Принадлежит, да. Поэтому было требование, чтобы прекратили все действия по отношению к компании, которая травит сегодня народ. Я позвонил акиму города Узконогорска и сказал: максимально, сколько возможно, требуй призвать к ответу компанию «Казцинк». В конечном итоге суды все равно прекратили свое действие, но это вызвало переполох в стане Казцинка и людей, которые стоят над Казцинком. Когда я пришел в область работать,
то вместе с Казцинком проанализировали положение дел в городе. И Казцинк, справедливости ради, построил очистные сооружения по улавливанию низкопроцентных сернистых газов в уходящих газах с Казцинка. Построили очень хорошую установку, и ежесуточно мы стали собирать 7 цистерн концентрированной серной кислоты. То есть то, что раньше уходило... Все уходило в атмосферу и выпадало в виде кислотных дождей, и отравляло атмосферу, природу. И роза ветров была такова, что все это уходило в зону отдыха и жилые массивы города Каменногорска и Восточно-Казахстанской области. А когда это не построили? Мы ее сдали в 2005 году. И причем эта установка очищала только 50% уходящих газов с Казцинка. Это они поставили после вот этого суда, который был, да? Вот, ну, в принципе, может быть, одно к одному все так и подошло, но сам факт. 7 цистерн, 6,7, 40, 420 тонн серной кислоты вылетало в атмосферу ежесуточно. Тогда мы поставили вопрос перед Казцинком, чтобы поставили еще одну такую установку и улавливали 100% сернистых газов в уходящих газах с производства. Но, к сожалению, когда я уехал работать в Астану министром, и вот за эти почти 4 года я нигде не видел информации, чтобы Казцинк построил дополнительно такую установку. Стоимость установки была 28 миллионов долларов. Президент приехал, с помпой запустил эти очистные сооружения в работу, но это производство и дальше продолжает отравлять людей и отравлять природу. То есть, получается, 7 цистерн сейчас улавливается, а 7 цистерн продолжает уходить. Ну, если так вот грубо посчитать, можно сказать, что это так. 50% это же получается. И причем руководство Казцинка очень просило меня не обнародовать эти цифры, дабы не будоражить население Восточно-Казахстанской области. Парадоксальная ситуация была еще, что эта концентрированная серная кислота не находила себе применения. В составе Советского Союза по разнарядке она уходила во все регионы, а здесь Казцинк не мог придать ума, куда девать эту кислоту. И опять же, проанализировав положение дел, я выделил Казцинку огромные запасы известняка для того, чтобы можно было нейтрализовать эту кислоту вообще. Поэтому здесь четко просматривается влияние этих компаний, находящихся в ведении главы государства, на состояние экологии региона. А какие еще компании в регионе как бы так вот принадлежат, так сказать, как... Ну, вот я называл компанию «Казахмыс». Казахмыс, да. Казахмыс. Компания «Казахмыс» очень широко развернулась на востоке Казахстана, и все, что было связано с полиметаллами, занимались практически предприятия «Казахмыс». Это, в частности, Иртышский медиплавильный завод, который они закрыли. До этого он работал, было 1500 рабочих мест, и вдруг они его закрывают, люди становятся без работы, митинги, значит, напряженная ситуация, люди остаются без средств к существованию, и на все, так сказать, требования областного акимата они отвечают: нам невыгодно это производство на Иртышском медиплавильном заводе. В конечном итоге они закрыли это производство, и мне пришлось в спешном порядке развернуть производство, связанное с теплоизоляционными материалами. Компания «Базис» Алма-Атинская, по старой памяти, приехали в Глубокое, и на базе этого Иртышского медиплавильного завода развернули производство базальтового волокна, теплоизоляционный материал. Я им подписал огромное месторождение базальта для этого производства, и было запущено производство, созданы дополнительные рабочие места.
Но ведь этим должен заниматься не губернатор, не аким области. В какой-то мере, да, положим, я должен контролировать, или аким области должен контролировать. Но если это предприятие сворачивает производство, они должны развернуть другое производство, адекватно тому, которое они свернули. Со всех других мы требуем выполнения этих пунктов, а с компаний, которые принадлежат главе государства, к ним избирательный подход, и руководитель, как правило, закрывается. Извините, скорее они могут с вас потребовать. Команды не было. Нет, мы требовали с того же Кима. Мы заставили развернуть производство, кожевенное производство. Он привез туда машины для дубляжа шкур и так далее. Но, к сожалению, когда я уходил из области министерства, они еще не были запущены. То есть в этой ситуации я, по крайней мере, казался уже неудобным в этой связи руководителям предприятий, которые представляли интересы главы государства в регионе. И, конечно, пытались как можно быстрее сделать так, чтобы я из этого региона ушел со своей командой. То есть, чтобы пришел более такой сговорчивый аким, да? То есть более... Ну да, пришел тот, который бы мог просто закрывать глаза, а люди получать баснословные прибыли и не тратить средства для того, чтобы навести порядок на этих предприятиях. Я понимаю, можно дать год, 2, 3, 5 лет для того, чтобы можно было какую-то инвестиционную программу сделать. Внедрить, да. Но ведь медь на рынке постоянно растет стоимость. Золото побило все рекорды, стоимость, цинк на рынке растет. То есть из года в год прибыль этих компаний возрастает. Так, господа, извините, вам необходимо повернуть часть своих прибылей на улучшение экологии в регионе, для создания новых производств в регионе. То есть здесь мы столкнулись с конкретным непониманием руководителей предприятий, компаний, огромных компаний президентских, с проблемами, которые стоят в регионе.